Всем привет! С вами Acid Cat. Как всегда за кадром. В кадре у нас костер. Интересно, стоит ли его приблизить? Давайте попробуем. Или стоит оставить его на том расстоянии, которое он есть? Да не, пускай он будет как есть. Общий фон будет все-таки более-менее понятен. Вот там вон у нас светит лампа направленного света, она светит на меня. Мы сейчас это дело все немножко переделаем, чтобы она светила вот так вот. О, сразу же у нас красивая засветка получилась. Лампа светит в пол накала. Я пошел, сяду на стульчик и буду сидеть, покуривать и смотреть, как горит костер. Заодно попробую побаловаться со смартфона приложением, которое называется... Как оно называется-то? Panasonic Image App. Не побалуюсь я им, потому что я его стер. Ну что я побаловался? Поделал бы стоп-кадр и что еще сделал бы? Приближал бы зум. Все. Да ну нафиг. Ну же я его стер. Буду сидеть в тишине.
чевотится. Осталось шуршание. Колесики порошить, чтобы они прогорели хорошо. Фонарь говорит о том, что пора мне батарейку. Чем дальше?
очень сильная, так что